Кто же я, что Всевышний Царь меня призвал? Я блуждал, но любовь Твоя меня нашла. О, меня нашла. Дал свободу мне Иисус навек. Я дитя царя, знаю я оправдан, искуплен, Он милостив. Был я в рабстве греха, но Ты жизнью заплатил за мои грехи. Дал свободу мне Иисус навек. Я дитя царя, знаю я. В доме есть всегда место для меня. Я дитя царя, знаю я. Богом избран, Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в Тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в Тебе. Аллилуйя! Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в Тебе. Твоим другом был я назван. О, я знаю, кто я в Тебе. Да, я знаю, кто я в Тебе. Дал свободу мне Иисус навек. Я дитя царя, знаю я. В доме есть всегда место для меня. Я дитя царя, знаю я. В доме есть всегда место для меня. Я дитя царя, знаю я. Навек свободны мы, навек свободны мы. О, Ты назвал нас своими друзьями, Иисус. Ты дал нам спасение, свободу. Оправдал нас, избрал нас. Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в Тебе. Твоим другом был я назван. О, я знаю, кто я в Тебе. Да, Господь, церковь, всем сердцем. Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в Тебе. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в Тебе. Богом избран. Богом избран, не оставлен. О, я знаю, кто я в Тебе. Твоим другом был я назван. Да, я знаю, кто я в Тебе. Еще все вместе провозгласим: Богом избран, не оставлен. Я знаю, кто я в Тебе. Ты назвал меня другом. Твоим другом был я назван. Я знаю, кто я в Тебе. Я знаю, О, я знаю, кто я в Тебе. Да, я знаю, кто я в Тебе. О, дал свободу мне
спаси, Церковь Божья. Я дитя Отца, я знаю я. Аллилуйя, прославим Господа достойно. Иисус, Иисус, Ты достоин славы. О, наш Бог, наш Царь, всемогущий. О, вовеки Он превознесен, вовек Отцом прославлен. О, вовеки Он воскресший, Он живой, Он живой. Рыдали небеса, померкло солнце вдруг, стекала кровь своих пронзенных рук. Растерзан на кресте, Спаситель за наш грех взял тяжесть на себя, проклятий все. Любовь и благодать, мы спасены тобой. Вовеки Он превознесен, вовек Отцом прославлен. Он вовеки Он воскресший, Он живой. Земля, в могиле нет тебя, наш Царь воскрес, Он выиграл этот бой. Смерть не смогла сдержать любовь и благодать. Мы спасены тобой, мы спасены тобой. Вовеки Он превознесен, вовек Отцом прославлен. Он вовеки Он воскресший, Он живой.
Господь, мы благодарим Тебя. Господи, мы как народ Твой, мы как дети Твои, мы предстали пред Тобой. Предстали пред Тобой с искренними сердцами, Господь. Для того, чтобы прославить Тебя, поклониться Тебе в Духе и в истине. Мы возвеличиваем Тебя, мы воздаем Тебе всю хвалу, всю славу и честь. Иисус, мы исповедуем, что Ты есть наш Господь, что Ты есть наш Спаситель. Мы благодарим Тебя, Господь, за то, что Твоя милость обновила сегодня утром каждому из нас. Благодарим Тебя за верность Твою. Спасибо за то, что Ты верен своему Слову. Ты верен своим обещаниям. Господи, благодарим за то, что Ты присутствуешь на этом месте Духом Твоим Святым. И мы склоняем сердца наши пред Тобою. Нуждаемся в Тебе, Господь, во всякое время. Господи, мы молимся и призываем Твое имя, Твое благословение, Отец, во имя Иисуса Христа, чтобы Ты прикоснулся к нам сегодня, Господь. Боже, во время поклонения, Господь, через участие в причастии, Отец, Господи, через слышание Слова Твоего, служи нам, Господь, Духом Твоим, Отец, во имя Иисуса Христа. Пусть сегодня каждый из нас будет укреплен во внутреннем человеке. Господи, пусть тот, кто нуждается в утешении, примет утешение. Пусть кто болен и немощен, примет исцеление, Господь, во имя Иисуса Христа. Яви нам, Господь, Твое спасение. Спасибо Тебе, Боже, за верность Твою, за благость Твою. Будь прославлен в наших сердцах. Будь прославлен в церкви Твоей, в доме Твоем. Будь прославлен в домах наших, в семьях наших. Будь прославлен в этом городе, Господь, в этом регионе. Во всей стране да будет прославлено, да будет возвеличено Твое святое имя. Ты Господь и Ты Царь, и Ты Бог, для которого ничего нет невозможного. Спасибо Тебе. В эту молитву мы благословляем наш город, мы благословляем всех живущих в этом городе. Благословляем каждую семью, каждый дом. Благословляем всех жителей нашей области, нашего региона. Во имя Иисуса, яви милость, Господь. Даруй покаяние, Господи. Дай спасение, Господь. Пусть Слово Твое распространяется, Господь. Боже, до каждого селения, до каждой деревни, до каждого города, Господь, Отец. Весть о спасении во Христе Иисусе. Во имя Иисуса Христа. Благослови власть имущих. Благослови губернатора нашей области. Руководство города, Господь. Законодательную власть, судебную власть, всякого начальника на всяком уровне благослови. Даруй мудрость, Господь. Боже, пусть страх Господень, Господь, будет в их сердцах. Во имя Иисуса Христа. Благослови экономику нашего края, Господь. Все сферы жизни, деятельности. Да будет благоденствие. Да будет благоденствие. И да будет мир, Господь. Спасибо Тебе. Мы смиряемся в наш Бог под крепкую руку Твою. Склоняемся, Господи, пред Тобой. Благодарим Тебя и славим. Наш Бог и Царь, Отец, во имя Иисуса Христа. И все согласны да скажут. И весь народ да скажет. Аминь. Давайте прославим Господа рукоплесканием, Он достоин. Аллилуйя. Тема нашего небольшого послания сегодня, братья и сестры, для нашего рассуждения сегодня, взята из первого послания Коринфянам 9 глава 23 стих, 1 Коринфянам 9, 23. И тема нашей проповеди сегодня – быть соучастником Евангелия. Давайте скажем, быть соучастником Евангелия. Эти слова мы находим в 1 Коринфянам 9, 23. Написано следующее. Это апостол Павел, он говорит, что «Сие же делаю для Евангелия, чтобы быть соучастником его». «Сие же я делаю для Евангелия, чтобы быть соучастником его». И я еще раз говорю, что то есть очень важно, чтобы мы с вами могли быть утверждены в Божьем Слове, то есть чтобы могли быть укоренены в Божьем Слове, чтобы мы имели ясность, почему и что и как нам надлежит делать. Поэтому я хочу поделиться некоторыми мыслями. Это очень простое послание, но я понимаю, что очень важное. Я начну с такого утверждения, что для того, чтобы быть соучастником Евангелия,
нужно что-то делать. Еще раз. Для того, чтобы быть соучастником Евангелия, нужно что-то делать. И Павел говорит, потом вы можете прочитать весь контекст предыдущих стихи, он говорит, что все это я делаю для того, чтобы быть соучастником Евангелия. Поэтому нужно что-то делать для того, чтобы быть соучастником Евангелия. Теперь, мы понимаем из Писания, что благую весть или Евангелие необходимо возвещать. Скажи, возвещать. Если мы не будем осторожными, знаете, иногда даже в христианских кругах, может быть, даже мы иногда проповедники повинны в этом, некоторые вещи, которые могут прозвучать, они могут звучать как будто красиво, но на самом деле это не соответствует истине. Два таких момента я вспомню, смотрите. Иногда, когда речь идет о проповеди Евангелия и так далее, иногда приходится слушать о том, что не говорите людям до тех пор, пока вас не спросят. Звучит очень красиво как-то, но так ли на самом деле Библия говорит? Мы сейчас с вами увидим. Другое утверждение, или что иногда можешь услышать, что когда особенно речь идет о том, что есть люди, которые более высокого уровня, может быть, например, там, социального уровня, там, или, может быть, более состоятельные люди, может, в вопросе материального, финансового и так далее. И кто-то говорит, что до тех пор у нас не будет то, что есть у них. Как они нас могут слушать? Мы не можем им говорить. Абсолютная ложь. Бог сказал Павлу, простому человеку, что ты будешь стоять перед царями, и ты будешь им свидетельствовать. То есть не так, что Павел, когда у тебя будет то-то, то-то, то-то и то-то. Поэтому мы должны быть внимательными к подобным вещам и просто утверждаться в то, что Божье Слово говорит всем нам. Скажи аминь. И поэтому, друзья мои, благую весть Евангелия необходимо возвещать. Мы будем читать очень много мест Писания. Первое послание Иоанна, 1 глава, 5 стих, пожалуйста. Первое послание Иоанна, 1 глава, 5 стих. Смотрите, Библия говорит, и вот благовестие, скажи благовестие. Вот благовестие, которое мы слышали от Него. И что делаем? Что делаем? Вот благовестие, которое мы слышали от Него и возвещаем вам. Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. То есть благовестие, благую весть, друзья мои, нужно возвещать. 1 Петра 2:9, апостол Петр пишет и говорит, что но вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди взяты в удел, дабы что? Опять же, возвещать, дабы возвещать совершенство того, кто призвал вас из тьмы в чудный свой свет. Друзья мои, Евангелие не может распространяться, если оно не будет возвещено. Мы сейчас еще много подтверждений из Писания найдем. Поэтому благую весть, друзья мои, нужно возвещать. Теперь, позвольте обратить наше внимание на некоторые библейские тезисы, которые основаны на Писании, на Божьем Слове. Первое из них, что человек – это Божье творение. Скажи аминь. Мы не произошли от обезьян, мы не от каких-то других животных, хотя кто-то в этом сильно убежден, но это как бы это их дело. Но мы понимаем, что истина, Божье Слово говорит, что Бог сотворил человека. Человек – это Божье творение. Книга Бытия, 1 глава, 27 стих. Может быть, некоторые стихи мы не будем читать из-за неимения времени. Но Бог сотворил человека. Человек – это Божье творение. Скажи аминь. Когда Бог сотворил человека и сказал, весьма хорошо. Аминь. Посмотри на своего соседа. Скажи, весьма хорошо. Но библейская история говорит нам, что человек не послушался Богу, человек согрешил и пал, и это привело к определенному разделению с Богом. Да, Бытие 3 глава, мы читаем об этом. И также мы почитаем новозаветное место. Книга послание к Римлянам 5 глава, стих 12. Римлянам 5 глава, 12 стих. Библия говорит следующее. «Посему, как одним человеком грех вошел в мир,
и грехом смерть, так и смерть перешла во всех человеков, потому что в нем все согрешили. Через непослушание Адама, Евы и так далее, то есть грех пришел вместе с грехом смерти и все остальные последствия, проклятия, болезни и так далее. Но основная причина, основная проблема была именно в этом. Человек согрешил, и это привело его к отлучению, к разделению с Богом. И Бог, пропуская некоторые нюансы, Бог решил примирить человека с собою, восстановить человека в общении с собою через Иисуса Христа. Скажи аминь. Книга Бытия 3:15, прямо даже там, как только человек согрешил, Бытие 3:15, то, что богословие называют как бы первое провозглашение Евангелия или протоевангелие, Бог сказал, что будет семя жены, который поразит сатану в голову. То есть Бог уже пророчески говорил о том, что кто-то родится от женщины, и через него Бог принесет избавление и спасение. Скажи аминь. И послание к римлянам, смотрите, что говорит. Римлянам 5 глава, стих 11, пожалуйста. Римлянам 5 глава, 11 стих. Римлянам 5 глава, 11 стих. Библия говорит следующее. «И недовольно всего, но и хвалимся Богом через Господа нашего Иисуса Христа, посредством которого мы получили ныне примирение». Скажи аминь. То есть Бог примирил людей с собою через Иисуса Христа. Через то, что Иисус Христос соделал. То есть нет необходимости человеку оставаться во вражде или разделенным с Богом и так далее. Бог эту проблему решил. И на основании Евангелия, на основании Божьего Слова, мы утверждаем, что есть только один путь спасения, и это Иисус Христос. Это будет слабый аминь. Потому что иногда мы можем слышать, даже, может быть, в христианских кругах какие-то философии там и так далее. Реально, Деяния апостолов, пожалуйста, Таня, 4 глава, стихи 10 по 12. То есть, реально Библия говорит, что есть только один путь спасения, и этот путь, это Иисус Христос. И Библия очень много об этом говорит. Давайте мы прочитаем Деяния апостолов, 4 глава, с 10 стиха. Деяния апостолов, 4 глава, с 10 стиха, Библия говорит следующее, смотрите. «То да будет известно всем вам и всему народу израильскому, что именем Иисуса Христа Назарея, которого вы распяли, и которого Бог воскресил из мертвых, им поставлен Он перед вами здрав». Речь идет о человеке, который исцелился и так далее. Дальше, пожалуйста. «Он есть, то есть Иисус, Он есть камень, пренебреженный вами зиждущими, но сделавшийся главой угла, и нет ни в ком ином спасения». И 12 стих. «Ибо нет другого имени под небом, данного человеком, которым надлежало бы нам спастись». Скажи аминь. Аминь. Есть всего лишь только один путь спасения, это Иисус Христос. Нет другого имени под этим небом. Скажи аминь. Теперь, коротко говоря, то есть евангельское послание, в первом послании к Коринфянам мы будем читать в 15 главе, когда апостол Павел напоминает верующим людям Евангелие. То есть, на самом деле, Евангелие это не только то, что говорится неверующим людям, но мы видим из Писания, что это правильно и уместно временами напоминать людям, которые уже уверовали, в чем же на самом деле суть Евангелия. И Павел говорит в 1 Коринфянам 15 главе: «Я хочу вам напомнить Евангелие». И там Павел говорит о 3 ключевых моментах. Он говорит о смерти Иисуса Христа, он говорит о погребении Иисуса Христа и о воскресении Иисуса Христа. Смерть Иисуса Христа, друзья мои, братья и сестры, напоминаем, это для прощения наших грехов. Иисус был предан, чтобы мы получили прощение грехов. Его погребение, когда мы, будучи послушны Богу, каемся, веруем, принимаем водное крещение, отождествляем себя с Ним в этом, Его погребение, это для того, чтобы была упразднена сила греха. Это одно, когда грехи человека прощены, но это другое, когда то начало, которое побуждает человека постоянно быть непослушным, грешить, творить зло и так далее, когда оно упраздняется. И послание к Римлянам 6 глава посвящена этой проблематике. Бог говорит о том, что Он не просто наши грехи простил. Бог через то, что Иисус соделал, Он упразднил греховное тело наше.
Скажи аминь. И, конечно же, его воскресение, Петр говорит, первое послание Петра 1:3, что Бог, Он возродил нас воскресением Иисуса Христа из мертвых. Поэтому воскресение Иисуса Христа, через это мы рождаемся свыше, или мы рождаемся заново, и мы получаем оправдание. Скажи аминь. Это когда ты и я, мы были объявлены Богом невиновным. Теперь, не потому, что мы ничего плохого не делали, не наломали дров и так далее, но потому, что на основании нашей веры во Христа, все наказание мира нашего написано было на нем. То есть Бог вменил нам Его праведность, наше наказание Он понес. И Бог объявляет нас, друзья мои, праведными. Скажи аминь. То есть перед Богом мы невиновны. Вот поэтому верующий человек, который понимает эти истины, он приходит к Богу, к престолу благодати с дерзновением. Не потому, что он такой добрый, хороший и так далее, а на основании того, что Иисус сделал. Иисус дал ему в подарок свою праведность. Скажи аминь. Теперь, братья и сестры, задача церкви и задача каждого христианина в отдельности – это возвещать эту благую весть. По-другому это быть соучастником Евангелия. Скажи аминь. Теперь, смотрите, Деяния апостолов, пожалуйста, 20 глава. Деяния апостолов, 20 глава. Деяния апостолов, 20 глава, стих 21. Смотрите, что апостол Павел говорит, да, какой он, в принципе, говорит о своем служении, но это пример для нас. Павел говорит о себе, даже 20, пожалуйста, можно начать с 20. Он говорит, как я не пропустил ничего полезного, о чем вам не проповедовал бы и чему не учил бы вас всенародно и по домам. И 21 стих, заметьте, возвещая иудеям и еленам покаяние пред Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа. То есть, когда он говорит, что возвещая иудеям и еленам, в эти двух категориях он имеет в виду, что вот всем, весь мир, и израильскому народу, и всем язычникам нужно возвещать покаяние пред Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа. Скажи аминь. Еще раз. Задача церкви, задача каждого христианина, друзья мои, это быть соучастником Евангелия. Возвещать людям покаяние пред Богом и веру в Господа нашего Иисуса Христа. Скажи аминь. И при этом Павел, когда он проповедовал в Деяния апостолов 17 главе, в 30 стихе, он скажет такие слова, что Бог ныне повелевает всем людям повсюду покаяться. Поэтому покаяние – это Божье повеление, друзья мои, ко всем людям без исключения. Только так человек может иметь взаимоотношения с Богом, только так человек может быть примирен с Богом, только так человек может получить оправдание и так далее, много всего можно говорить. Один из важнейших аспектов, что я хотел бы подчеркнуть сегодня в этом небольшом послании, братья и сестры, написано послание Колоссянам 1 глава 13 стих. Через покаяние и веру во Христа Иисуса Бог избавляет человека от власти тьмы и вводит его в Царство Божие, в Царство своего возлюбленного Сына. По-другому, когда человек, кто бы он ни был, как он бы добрым, хорошим не был и так далее, если он еще не покаялся, он может быть очень щедрым, очень, жертвенным, там, что угодно. Но до тех пор человек, когда не покаялся, не начал верить в Господа Иисуса, человек находится под влиянием или под властью силы тьмы, или под властью сатаны. Что выводит человека или избавляет человека от власти тьмы, от власти сатаны? Это когда человек кается и начинает верить в Господа Иисуса Христа как в своего Спасителя и Господа. Скажи аминь. По-другому выражаясь, друзья мои, это очень ключевой момент, очень важный момент. По-другому выражаясь, когда человек кается и начинает верить искренне в Иисуса Христа, дьявол уже не имеет законной власти в его жизни.
Вы слышите или нет? То есть дьявол уже не имеет законной власти в жизни этого человека, потому что этот человек, он избавлен от власти тьмы, от власти сатаны, и он введен в Царство Божие, в Царство возлюбленного Сына. Теперь, есть другие вещи, которые, может быть, в последующие дни мы будем говорить, утверждаться, может быть, как определенные неправильные вещи исправлять и так далее. Друзья мои, Бог уже нас ввел в свое Царство. Скажи аминь. И поэтому Иисус даже говорил о том, что то есть Царство Божие, оно не придет приметным образом. Не буду говорить, вот оно где-то там или еще что-то там, потому что Царство Божие еще и внутри вас есть. Теперь возникает вопрос, который я подниму, не рассуждая. Так, нам теперь что надо? Царство Божие надо искать? Или Бог нас уже ввел в это Царство, оно внутри нас есть? Через покаяние и веру во Христа Иисуса, я повторяю, друзья мои, человек, Бог выводит человека, избавляет его от власти тьмы, и поэтому дьявол, сатана, без уже законной власти уже не имеет в жизни такого человека. То есть это евангельская истина, друзья мои. И поэтому, то есть когда мы служим людям, разным людям, может быть, разные категории и так далее, да, человек, если он еще не покаян, мы можем ему служить, молиться за его исцеление, освобождение там и так далее, но до тех пор, пока он решение не примет. То есть, это просто временно вопрос может решаться, а завтра дьявол может прийти и просто иметь свободный доступ к нему, потому что он не введен еще в Божье Царство. То есть он не избавлен еще от власти тьмы. Скажи аминь. И поэтому, друзья мои, для нас уверовавших, для нас рожденных свыше, для нас, значит, которые покаялись и веруют в Иисуса Христа как в Господа и Спасителя, друзья мои, дьявол над нами не имеет законную власть. Он может искушать, что-то пытаться делать, там пытаться причинить зло и так далее, но мы должны понимать, что мы ограждены, потому что мы введены в Божье Царство. И на этом нужно стоять. Скажи аминь. Просто в воскресенье, кто был здесь, уже наше время приходит к концу, я потом просто слушал, смотрел это служение. Брат пастор Василий, когда проповедовал, он сказал какие слова, я их зафиксировал. Кто из нас верит в рост церкви вообще? Кто верит, что это хорошо, чтобы церковь могла расти, люди могли спасаться? Ну, я смотрю, там 2-3 ручки, хорошо, окей. Мы все верим в то, что это нужно, чтобы церковь могла расти или нет? А кому это нужно? А? Нам это нужно. Друзья мои, мы с вами прекрасно понимаем, что мы не на зрелище. То есть вопрос не в том, чтобы тут была толпа людей, 1000 людей там и так далее, чтобы просто потом говорить, так много людей там и так далее. Мы понимаем, что это прежде всего вопрос вечности. Это вопрос взаимоотношений людей с Богом и так далее, и так далее. Остальные вопросы, они вторичны на самом деле. Скажи аминь. И пастор Василий говорит такие слова, что невозможно верить в рост церкви и не проповедовать Евангелие. Говорят то, о чем мы говорим сегодня, братья и сестры, то, о чем мы будем говорить в последующие дни, о чем мы будем молиться, о чем мы будем рассуждать на группах домашних, в рамках отдельных служений и так далее, друзья мои, нам нужно расставить вещи правильно в нашем хождении перед Богом и в нашем служении. Когда я это говорю и себе. Скажи аминь. Это очень легко увлечься другими хорошими и нужными даже вещами, даже служением там и так далее. И забыть этот основной вопрос, что касается спасения других людей. Кто меня понимает, скажи аминь. И поэтому нам всем нужно это возобновить в себе перед Господом.
И мы сейчас скоро будем молиться, чтобы Бог дал нам мир, чтобы мы могли осознавать, что нам нужно быть соучастником Евангелия. Деяния апостолов, 18 глава, последнее место, которое я прочитаю. Деяния апостолов, 18 глава, стихи 9 и 10. Смотрите, что Библия говорит. Деяния апостолов, 18 глава, стихи 9 и 10, написано следующее. Господь же в видении ночью сказал Павлу. Здесь можно ставить свое имя. Господь же на воскресном служении сказал Симону, Евгению, там, Валерию, Илье, Павлу, другому здесь, сестре Ане. Там. Господь же в видении или на собрании сказал Сергею, сказал Виталику, сказал Алексею, не бойся, но говори и не умолкай. Не бойся, но говори и не умолкай. Скажи своему соседу, не бойся, но говори и не умолкай. Стих 10, пожалуйста, стих 10. Смотрите, что Бог говорит. Ибо, то есть, когда если ты не будешь бояться, ты не будешь умолкать, ты будешь говорить, Бог тебе дает гарантию. Бог говорит, ибо я с тобою, и никто не сделает тебе зла. Потому что у меня много людей в этом городе. Кто понимает, что у Бога все еще много людей в этом большом городе Волгоград? Друзья мои, у меня много людей в этом городе. Для многих из нас эти многие люди, это наши ближайшие родственники еще, которые еще не пришли. Мы можем наслаждаться Божьим присутствием, петь радостные песни там и так далее. Но Бог говорит, что давайте не забывать, у меня есть еще много людей в этом городе. И заметьте, что Бог говорит Павлу в его лице нам всем, что не надо бояться, говорите и не умолкайте. Теперь, всякое послание, она должна быть сбалансирована и так далее. То есть мы понимаем, что то есть, правильно, мы думаю, в последующие дни мы будем говорить о некоторых других нюансах, кому говорить, и для этого поэтому нам нужно молиться. Молиться, когда есть определенное водительство от Господа, побуждение, еще какие-то другие нюансы там и так далее. Но основной посыл, друзья мои, братья и сестры, нашим группам домашним, служением нашим всем и так далее, нам нужно быть соучастником Евангелия. Скажи аминь.